Если вы будете употреблять много соли, то это негативно скажется на вашем здоровье, а вот при наружном применении соль оказывает положительное воздействие. Как показали исследования, солевой раствор абсорбирует жидкость, зараженную патогенными бактериями, вместе с продуктами их переработки. Используя солевую повязку, вы можете справиться с простудными заболеваниями. При насморке растворите 50 грамм соли в 500 мл воды. Смочите в нем хлопчатобумажную ткань. Положите такой компресс на лоб и затылок. Уже через час вы почувствуете облегчение. Чтобы избавиться от кашля, положите такую повязку на 2 часа на спину. Проведите 4 таких процедуры за 4 дня. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.